Короче, всем привет. Вот именно автомобиль DS7. Стук подвески. О, сейчас на ямках особенно. Сейчас вот где-то ямку надо поймать. О, слышно было. Сейчас он с правой стороны, но был с левой. Значит, выяснил методом тыка. Так. О, может, слышно было на видео. Но методом тыка выяснил, что это подушка амортизатора. Как бы сначала загнал, приехал автомобиль, стук был слева. Я сначала думаю, поменяю, доберусь до мартеров. Вот. Поменяю местами мартеры. Не трогая подушки. Подушки оставлю, думаю, на своих местах. Вот. Коник какой-то бегает. Ха, прикольно. Вот. На своих местах. Поменял мартеры местами. Подушки оставил на своих сторонах. Проехал. Ничего не изменилось. Вот. Потом начал танцевать. Шаровую перекидывать уже от безысходности. Стойки стабилизаторы снимать, ездить без них. А потом думаю, дай перекину мартеры местами. Вдруг, как бы это подушка, больше нечему. Вот. И все, перекидываю мартеры местами. И этот самый. Все, стук переходит на правую сторону. Вот. Короче, автомобиль 2019 года. Как бы только начинаются, наверное, эти проблемы с подушками. Поэтому нюанс такой, как снять амортизаторы, добраться. Тут вопросы по пластику. Вот. По пластику, который вверху, там щетки снять. В общем, как снять щетки. Там есть нюансы. В общем, чтобы быть, как бы говорится, вооружен, покажу, как это делается, потому что есть нюансы. Достаточно серьезные. Если не знавший, можно наломать дров. Вот. Так что сейчас покажу, как это делается. В общем, вот тут идут на щетки омывачка, шланжик. Значит, что делаем? Вот так вот надо повернуть его. Оп. И все, и оно... Ой, сейчас. Оп. И все, достается. Как бы... и чтобы потом защелкнуть, надо обратно ее повернуть до щелчка. Вот. Чик. И она защелкнется. Вот, смотрите. Оп, она защелкнулась. Потом берем, поворачиваем. И она выщелкивается. Вот эту штучку поворачиваем, чтобы она вышла с пазов. Там. Вот. Вот она выходит. Так, смотрите. Оп. И она немножко вышла. Как бы... И вот, смотрите. Оп. Я повернул, она опять зашла. И там такие внутри, типа, как усики или что. Вот она. Оп. Видели? Защелкивается. Поворачиваем. Достаем. Так. А здесь вот неудобно будет. Здесь попробую этим. Вот с левой стороны. О. Повернул тоже. Но там не видно. Ладно. И все. И вот они отсоединены. Так. Берем. Вот это снимаем. Крышечку. Одну. И вторую. Сейчас. Блин, вот здесь она. О. Поддел.
Так. Головкой на 16 откручиваем щетки. Никаких съемников не надо здесь тянуть. Как-то манипуляция. О, все. Ну, как бы машина более свежая и снимается и так. Так, потом вот здесь вот треугольнички такие есть под Т20. Откручиваем их. Так, они тоже простенько достаются. Так, вот просто вытягиваются. Все, вытягиваем. Все, и здесь откручиваем. Т20. Все, с правой стороны тоже доставим. Ну вот, тут, наверное, наглядно будет видно. Поворачиваем. Ой, отдельно от этой. Оп. Повернули. Вот, чтобы освободилась вот эта, видно, штучка. То есть на этой черной там паз. И он становится и штопорит вот эту херню. Оп, все, сняли. И возвращаем назад. Все, возвратили. Вон там, он видно в глубине, вот эти выступы. Ну, в принципе, понятно. Все. Так, снимаем резиночку. Опа. Потом здесь вот начинаем со стекла ее доставать. И... Ага, ясно. Так, со стекла достаем. Так. Так, два болтика здесь откручиваем. Вот этот крепит вот эту жабошку. Так, отщелкнули эту штучку, открутили здесь болтик и выводим эту штуку. Все, снимаем ее. Вот она. Такая. Значит, обратите внимание, что этот пипсик, вот этот пипсик, это одно целое с этой вот штукой. Все, жабо. То есть аккуратно, не ломаем. Трещотку брать. Резиночка. Выводим. Так, это ложим здесь. Так, потом. Так, здесь вот проводочка держится. Вот. Ее тоже снимаем. Отсюда вытягиваем. Вот эту штуку нужно снять, потому что вот здесь вот болт. Его сейчас здесь можно открутить, но там большая вероятность, что можно обломать вот этот пипс. Поэтому сейчас ее полностью снимем целиком. В общем, здесь болтик, чтобы снять вот эту жабошку. Так, и здесь вот болтик второй. Под головку на здесь откручиваем. Вот такие крючочки. О, есть. Серый, помоги там такой. Все. И вот целиком достаем и ложим снова. Так, в общем, сняли вот эту всю трабуху. Место тут валом. Снимайте лучше вот эту штуку, потому что тут идет трубочка на омыватель. Вот так вот надо отгинать, как бы откручивать. Лучше два болтика открутить и ее снять. Вот эту. Да, вот эту вот. Вот эту. Потому что тут вот трубочка идет. Есть вероятность ее сломать. Вот. Значит, колпачок можно не трогать.
колпачок остается на кузове. 3 болтика на ключ 13. Сейчас плавно передвигаемся вниз. Откручиваем снизу. Так, снимаем датчики. Это датчик АБС, чтобы под напряжением не стояли. Освобождаем. Так, у кого стоят родные стойки стабилизатора, ключ на 16 и придерживаем Ешка. Ключик у меня есть такой, Е7. И все. Оп. И откручиваем. Так, здесь гайка на 21, чтобы открутить от поворотного этого кулака. А здесь придерживаем Ешкой. Е18. Есть. И второй. Так, проводка. Ну. Все, легкими ударами. Один вышел. И второй вышел. Так, достаем. Опа. Так. Все. Вот и все. Сейчас оттуда 3 болта, и она у нас в руках. Все, откручиваем болты. Все. И теперь достаем. Вот она, красавица у нас в руках. Все, ставим на приспособление. Так, минуточку. Неужели она может стучать? Блин, ну тут же ничего нету. Ничего нет. Что тут может стучать? Ну. Так, взяли лимфердер. Вот номерок. Оригинал. Оригинал. Запиленный Peugeot Citroën. Абсолютно идентичный. Совмещаем, короче, вот эти отверстия с этим. Ничего сложного. Так. Опа. Сейчас совместим. О, вон эти штифтики попадают как раз сюда. Видно, да? Так, чуть отпустим. Все. Готово. Все, ставим, тестим. Как бы сборка в обратном порядке. И выезжаем. И стук никуда не уходит. Как стучало, так и стучит. Поэтому загоняем в гараж. И опять разбираем. Смотрим.
в чем причина. Ну что, ребятки, это не подушка ни хера. В общем, единственное остается это подшипник. Сейчас вот я нашел вот здесь. Вот, если слышно, как оно делает. Вот, я уже для так скажем, закрепления убедиться, что это точно не мартер, взял чисто, поменял мартеры местами, оставил пружину и всю навеску. Ничего не поменялось. Опять же, стойки перекинул местами в сборе. Тогда меняется сторона. Но так как подушка у нас новая, вот, новая, но остается подшипник. Я не верю, что что-то в пыльнике или отбойнике что-то. Короче, вот заказали СНР. Вот таким артикулом. СНРчик. Опять же, идентично с оригиналом. О, запилены номера. Если здесь у нас стоит оригинал, вот, видно? То тут типа оригинал, но запилено, Peugeot Citroën. Ладно, сейчас будем ставить, смотреть. Но единственное, что я вот обнаружил, вот этот вот звук. Когда вот так вот делаешь. Как это влияет, я не понимаю. Непонятно. Ладно, будем пробовать. И, в общем, выезжаем мы. И стук все равно есть. Я, конечно, в шоке, расстроен. Ну что же еще может стучать? Что? Поэтому загоняю в гараж. И остается, ну, пыльник снять и отбойник. Что я и делаю. Вот. Смотрим. В общем, уже от безысходности взял, снял отбойник и взял, снял пыльник. Проехал, стука нет. И теперь дилемма. Что стучало. Вот наш пыльник. Да, отбойник здесь покрошенный. Как он может влиять на такой стук? Серьезно, будто металл об металл. Я вообще не понимаю. В общем, сейчас попробую поставить пыльник, но не ставить отбойник. Как бы вот здесь вот есть следы какие-то износа. Видно? Вот. Ну, отсюда вот видно, если поймаешь ракурс. Во-во-во, есть. Да. Ладно, сейчас сделаем. Поставим пыльник, проедем и посмотрим. Ну вот и все. Ну вот и все. Я, в общем, поставил пыльник, отбойник не ставил. Я выяснил, что это стучит отбойник. Я не знаю, как он стучит, но это стучит отбойник. Там на отбойнике какая-то, типа, пластмассовой херни. Может, ну, он, во-первых, был покоцанный. Не знаю, ну, как это будет влиять. От этот об гармошку пыльника как-то щелкало. Во-первых, он раздолбан сам отбойник. Ну, сделан с мягкого материала и раздолбан. То есть там конкретно, когда на штока надеваешь, конкретно, ну, раздолбан, как бы, увеличен в размерах, грубо говоря. Вот. И, может, на перекосую как остановился, я об гармошку так щелкал. Непонятно. Ну, в общем, это победа. Я эти амортизаторы раз 10 снимал. Это трындец. Это просто трындец. Ну, как-то так. Все.